Вы сейчас увидите сказочку Петушок и бобовое зшко. Поддержите, пожалуйста, артист, улыбка. Сказка начинается. Это сказочка о том, как кура просит. И Доме чисто убирала. Как-то утром очень рано вышел Петя петушок, Поклевать бобы, горох. Урожай-то был неплох, кура крося рядом с ним уже дорогим. Собирали, собирали и немножечко устали. О -о -о -а! Сели на завал поклевать и баиньки. Петушок торопится. Очень кушать хочется. Петенька, не надо торопиться, а то беда случится. Петя очень быстро кушал. И, конечно же, не слушал. Поперхнул в лапы вверх. Вот такой случись обрех. Сказу слышал. Как тут быть? Буроножки, да, буроножки. Ты налей, Молочка рядом потом, приходи-ка вечерком. Но сначала ты послушай, на травки мне покушать. Ты хозяин, иди, свежие травки попроси. Кравку накосить, надо косу наточить. Кузнец убить не станет, а Хозяюшкой из жирных сливок. Сбила масло всем на диво. Петя масло проглотил. глазочки свои открыл. Встрепенулся. Весел стал. Громко-громко закричал. Кукалеку, кукалеку, всем спасибо говорю. Снова Лара, тут, я буду